Нелегкая участь постигла культурного деятеля, фольклориста и украинского патриота Валерия Харченко. Человек народа, еще совсем недавно востребованный в родной стране и за ее пределами, остался наедине с бедой. Полгода назад дом Валерия Харченко полностью сгорел, оставив обгорелые стены и воспоминания о прежней счастливой жизни. Все это время мужчина с женой инвалидом живет в чудом уцелевшей летней кухне, лишенной удобств. Денег на новое жилье у него, к сожалению, нет. Мы мешкаем летняя кухня. Стукайте в двери, вот, палево мадрова, вот, и с дружину я забрал. И слава богу, я кажу, у нее после пожежи снова бульбарный паралич пошел, ухудшение, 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 инвалид пожитевой другой группы, потому что потребует догляду. Трагедию фольклорист помнит в мельчайших подробностях. И то, как в 5 утра его с женой разбудил переселенец из Луганска, временно живущий в пристройке. І допомогу допоможі пожарних, і задействує яких отримав ожоги. З сувіреності говорить, пожар прийшов не случайно. Справа в тому, що логічно кури не можуть закурити і не можуть включати світло, і лампочка не підпала ніколи. Курятник – це все там. Те, що не горить, воно дуже важко. І він же ж теж ми подали потім слідчому. От бачили свідки, десятки свідків бачили, як людина тікає рано вранці. Ті Обратившись в милицию, семья Харченко не добилась результата. Разбираться в случившемся никто не стал. Единственным откликнувшимся на просьбы и помощи стал адвокат Олег Бахпун. Милиция не усматривает в этом поджога, а усматривает пожар, который, скажем так, возник сам по себе. Ну, скажем так, не по причине поджога. И, естественно, расследовать, искать каких-то злоумышленников никто не собирается свое несогласие с бездействием правоохранителей. Валерий Харченко и Олег Бахун выразили в заявлении, адресованном областному управлению милиции. По их мнению, обнародованный документ поможет как минимум получить вразумительный ответ. Это даст возможность решить проблему в судебном порядке. Прошу прийти, поддержать, поставить свою подпись, свою печать от имени своей организации, чтобы правоохранительные органы надлежащим образом разобрались, дали правильную соответствующую оценку, выполнили все требования Уголовно-процессуального кодекса и разобрались в данной ситуации. Значит, ждем вас ежедневно рабочие дни с 9 до 18 по адресу улица Миронова, 4, офис 407, это на Европейской площади. На экране размещены банковские реквизиты карты Валерия Харченко. Семья будет благодарна каждому за любую материальную помощь.